И всем привет, ребята! С вами Саша Ряд. И сегодня я делаю новую рубрику «Еда». И в этой рубрике мы будем готовить вкусняшки. И вот, сегодня мы готовим салат. Для этого нам нужен огурец. Я уже его нарезал. Я объяснять буду, а показывать это не буду. Потому что я до этого уже делал салат. Не делал. Ну ладно, мы начинаем. И чтобы нарезать вот такими дольками огуречек, нам нужно нарезать его сначала кружочками, потом его режьте напополам, и потом еще напополам, и получается вот такие кусочки. Ну вот. Для этого надо попку тоже вот эти. Они на краях находятся. Нам нужен майонез. Ингредиент шавель. Там еще и укропчик. Ну вот. Тарелка вот наша. Мыть мы будем в горячей воде. Горячая вода вот у нас. Она реально горячая. Так, ну вот столько шавеля, наверное, хватит. Ладно, хоть он не мытый. А мыть мы будем, как я вам уже сказал, в горячей воде. Ну, можно и в кипятке. У меня просто она чуть-чуть подостыла. Вот. То есть мы опускаем шавель и несколько секунд его держим и промываем. Это с деревни, это свежий шавель, поэтому он должен быть кислым. Наверное, все шавели кислые, но если у вас шавель будет не кислый, я не знаю, это что-то с чем-то. Земли у него много, ну потому что это с огорода. Так, все. Теперь. Ну и теперь мы пока наши огуречики отправляем в миску. Что-то шавель попался. Так, шавель пока уберем. Пока не нужен. Так, ну все. Так. Шавеля нужно, ну не знаю, там, наверное, кусочков 10 или максимум там 15. У меня, наверное, 13. Я просто их не считал. Может быть, у меня даже больше. Просто кислинка здесь вот прям должна быть, потому что без кислинки здесь, наверное, не подходит. Вкус ощущений. Я вот такими даже полосочками буду отправлять. Так. И теперь нам еще укропчик. Здесь.
можете делать, конечно, этот салат без укропа, как в моем случае. Он тоже, наверное, будет очень вкусным. Попробуйте, поэкспериментируйте. И вот, получилась такая небольшая горка. Ой, походу новый майонез. Ну, 2 капельки хватит. 1, 2. Такие небольшие капельки нам хватит. Так, теперь мы его должны перемешать. А чем мы будем перемешивать? Ложкой. И вы пойдете вместе со мной. Идемте. Побежали. Ой, она у нас вот здесь. Здесь. Вот. Большой или маленький? Инки, беники, ели вареники. Инки, беники, ели вареники. Ладно, у нас салатик небольшой все равно. Нам нужна маленькая ложка. Так, поставьте. Сейчас я... Так, ставим ее на штатив. Его. Вот. Ну и перемешиваем. Если вы прям вот такую полностью, вам нужно, наверное, где-то максимум 7, минимум 3 капли. Это зависит от ингредиентов. Мы ингредиенты почти все майонезом, поэтому... Капельку маленькая. Такая. Прям чуть-чуть нужно. Потому что очень много майонеза нам не нужно, потому что весь вкус перебьет. Это просто заправка такая. Ну, сейчас мы немножко перемешаем и посмотрим. Перемешивать вы можете любым способом. По кругу, вот как я. Либо вы можете вот так перемешивать со дна наверх. Ну, по-любому. Ну, сейчас истинный момент. Надо попробовать. Раз, 2, 3. Здесь чувствуются все вкусы. Огурец чувствуется, щавель чувствуется, майонез чувствуется. Такой простой салат, но и очень вкусный. Попробуйте обязательно приготовить и экспериментируйте с продуктами. Можете добавлять укроп, можете из этого что-то убирать. Но вот щавель прям не убирайте. Если у вас не будет щавеля, то можете убрать. Кислинка здесь как раз. Ну, очень вкусный салат. Ощущения непередаваемые. Ну, всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.